Потому что один из этих автомобилей автомобиль для города, для городской полиции, другой для дорожной полиции. Один э, окрас будет показывать машины, принадлежащие городской полицейской службе, другой полиции АКПИ. Эта полиция будет специального статуса, которая тоже приведет в СМИ ГАИ, но это будет более широкого статуса. Она будет иметь опорный пункт, это будет специальная процедура, которую мы рассказываем. Каждая из этих машин оснащена специальной, специальной системой. Здесь есть камера, которая вот здесь вот стоит, и здесь есть специальный специальный планшет. Камера это, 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 коли машина стоит или машина движется, наблюдает за всеми автомобилями, которые движутся вокруг. Специальная система автоматически считывает номера этих автомобилей, забирает к себе в базу данных, соединяется с базой данных в центре и смотрит по этому автомобилю, какие есть претензии и так дальше. Патрульный полицейский может автоматически видеть все, что происходит вокруг и останавливать автомобиль, уже зная, если есть к нему претензии, зная его собственника. Машина эта оснащена будет также оружием, соответствующими датчиками движения и так дальше. И ключевое, так как мы говорим, что новая полиция это прежде всего сервис, мы говорим о том, что расчет полицейских патрулей по городу будет таков, что время по вызову каждому преступлению или инциденту было от 5 до 7 минут.